Было у нас несколько выпусков по поводу Конституции Российской Федерации. 51 статья и мое ее разъяснение вам максимально подробно вызвало не любовь и внимание Роскомнадзора до такой степени, что даже заблокировали 2 видео по этому поводу в Российской Федерации. Представляете, насколько они не хотят слушать разъяснения по поводу 51 статьи, что даже специально выделили эти 2 видео и заблокировали. Поэтому давайте продолжим. Сейчас я буду делать очень простую вещь. Я буду читать Конституцию. Запаситесь терпением, пожалуйста. Кстати, подпишитесь, поставьте мне лайк, дизлайк, если вам не нравится. И главное, напишите комментарии, что вы думаете о том, что я говорю. И я буду читать статьи Конституции, а вы будете их слушать. И попытайтесь подумать, а вот они действуют или нет. Как они для вас, они вообще применимы в вашей жизни или нет. Ну и поскольку я тоже человек, буду давать небольшие комментарии. Первый раздел, да, чтобы еще раз повторю. Конституция – это закон прямого действия. То есть для того, чтобы действовали пункты Конституции, вот эти вот статьи, то, что в них написано, не требуется дополнительных разъяснений. Они действуют так, как написано. Второй момент. Конституция и то, что в ней написано, имеет более высокое значение, чем, допустим, кодексы, федеральные законы и так далее. То есть, если что-то противоречит Конституции, то действует положение в Конституции, а не в каком-нибудь, допустим, краевом законе. То есть Конституция – это закон более высокого уровня, который, можно так грубо сказать, отменяет все, что противоречит ему ниже. Но в самой Конституции написано, что если Российская Федерация официально вступит и подпишет какое-то соглашение международное, то положение вот этого международного соглашения, если не вступает в противоречие с Конституцией, то действует положение международного соглашения. То есть Конституция не самый верх того, что может действовать. Может быть, какие-то правовые нормы более высокого порядка, международные. В том случае, если эти нормы приняты в соответствии с должной юридической процедурой в Российской Федерации. Итак, Конституция Российской Федерации. Читаю с сайта constitution.ru. Раздел 1. Основные положения. Глава 1. Основы конституционного строя. Статья 1. Российская Федерация-Россия есть демократическое федеративное правовое государство с республиканской формой правления. Первый же комментарий, важный, мне кажется. Сокращение РФ не является официальным сокращением. Наименование Российской Федерации Россия равнозначно. То есть можно писать Российская Федерация и Россия. Это одно и то же юридически. Но вот РФ сокращение это что угодно. Не обязательно Российская Федерация. Это не официальное сокращение. Федеративное правовое государство. Задайте себе вопрос, насколько оно федеративное или больше оно унитарное. Спросите, насколько оно правовое. Статья 2. Человек, его права и свободы являются высшей ценностью. Точка. Признание, соблюдение, защита прав, свобод человека и гражданина – обязанность государства. Обязанность государства. Соблюдение и защита прав человека и гражданина. Статья 3.
носителем суверенитета, единственным источником власти в Российской Федерации является ее многонациональный народ. Вот тут я хотел бы сказать, что власть в России — это не кто, кроме людей. Это не чиновники. Власть — это люди, жители страны, граждане Российской Федерации. Те, кого вы ошибочно называете властью, не являются таковыми. Но вы же помните, да, что мысль материальная, когда вы их называете властью, вы по сути материализуете это к ним отношение. И они сами себя считают властью. Пункт 2 статьи 3. Народ осуществляет свою власть непосредственно, а также через органы государственной власти и органы местного самоуправления. То есть вот смотрите, 3 способа осуществления власти. Непосредственно, через органы государственной власти и органы местного самоуправления. Первое, что нужно из этого заметить, что, во-первых, вы можете непосредственно осуществлять свою власть, и для этого органы власти не нужны. Можете осуществлять свою власть через местное самоуправление, и оно отделено от государственной власти. Но, забегая вперед, после внесения так называемой поправки в Конституцию появилось противоречие в Конституции, но поправка внесена в последующие статьи, а как мы дальше прочитаем, вот эта вот глава «Основа конституционного строя», она превалирует, то есть она главнее, чем последующие главы. И то, что написано в этой главе, кстати, дальше мы к этому придем, не может быть просто так отменено какими-то другими главами. И если что-то противоречит первой главе, значит то, что противоречит, не имеет той законной силы, как то, что написано в первой главе. Поэтому отталкиваемся от того, что органы местного самоуправления — это один из механизмов осуществления народом власти, и они отделены от государственной власти, от органов государственной власти. Третий пункт. Высшим непосредственным выражением власти народа является референдум и свободные выборы. Когда последний раз был референдум? Когда были свободные выборы? Вопросы. Свободные выборы. Никто не может присваивать власть в Российской Федерации. Захват власти или присвоение властных полномочий преследуется по федеральному закону. Без комментариев. И так все понятно. Статья 4. Суверенитет Российской Федерации распространяется на всю ее территорию. Конституция Российской Федерации и федеральные законы имеют верховенство на всей территории Российской Федерации. То есть, если какой-то краевой закон или республиканский закон или другой нормативный акт противоречит Конституции, действует Конституция. Российская Федерация обеспечивает целостность и неприкосновенность своей территории. Статья 5. Российская Федерация состоит из республик, краев, областей, городов федерального значения, автономной области, автономных округов, и они равноправные субъекты Российской Федерации. Но, как известно, есть те, кто чуточку равнее. Но декларируется равноправие. Республика, государство имеет свою конституцию и законодательство. То есть, посмотрите, Республика Адыгея — это государство в соответствии с Конституцией Российской Федерации. Запомнили, да? Ну, не только Адыгея. Республика Татарстан, например. Край, область, город федерального значения, автономная область, автономный округ имеют свой устав и законодательство. Конституции уже нет.
Федеративное устройство Российской Федерации основано на ее государственной целостности, единстве системы государственной власти, разграничении предметов ведения и полномочий между органами государственной власти Российской Федерации, органами государственной власти субъекта Российской Федерации, равноправии и самоопределении народов в Российской Федерации. Четвертое. Во взаимоотношениях с федеральными органами государственной власти все субъекты Российской Федерации между собой равноправны. Да, мы помним случаи на Кавказе, когда это было не совсем так. Не буду повторять, вы сами можете вспомнить по поводу границ. Статья 6. Гражданство Российской Федерации приобретается, прекращается в соответствии с федеральным законом, является единым и равным независимо от оснований приобретения. Вот тут давайте чуточку в сторону. Вы слышали о том, что те, кто приобрел недавно гражданство Российской Федерации, их массово призывают на войну. У меня один вопрос. Если все граждане Российской Федерации одинаково отвечают по своим обязательствам, равноправны, то есть вне зависимости от оснований приобретения равны, то почему выделяют и призывают именно только тех, кто недавно приобрел российское гражданство? С момента приобретения российского гражданства у бывшего гражданина или оставшегося гражданина Узбекистана, например, те же права, как и у меня, рожденного в Краснодаре. Непонятно, почему к вновь приобретшим гражданство такое особое внимание. Кажется, равноправие не соблюдается. Мое мнение. Каждый гражданин Российской Федерации обладает на ее территории всеми правами и свободами и несет равные обязанности, предусмотренные Конституцией Российской Федерации. Равные обязанности. Кто у нас равны? Ну, мы знаем прекрасно, кто равны. Боюсь, честно сказать вам что-то здесь, чтобы меня не обвинили в разжигании. Но вы и сами знаете, что не все овощи одинаково полезны. Гражданин Российской Федерации не может быть лишен своего гражданства или права изменить его. Смотрите, какая очень интересная вещь в пункте 3 статьи 6. Во-первых, говорится о том, что граждане не могут лишиться своего гражданства, то есть невозможно, не поменяв Конституцию, статью 6, лишить кого-то гражданства Российской Федерации. Даже тех, кто его приобрел. Ну, то есть оно у меня по рождению, хотя у меня по рождению гражданство Советского Союза на самом деле. А вот те, кто приезжает и получает гражданство, допустим, вот, граждане бывших республик Советского Союза, а потом они получают угрозу, что если ты не пойдешь на войну, то мы тебя лишим твоего гражданства российского. Вопрос, а как же так? Статья же Конституции говорит о том, что гражданин не может быть лишен гражданства. И говорится о том, что все граждане равны. Значит, получается, не все граждане равны. Надо менять Конституцию. Либо не давать гражданство, пока человек не отслужит, например. Если уж такие условия станутся. Что еще статья 6, пункт 3 говорит, что гражданин Российской Федерации не может быть лишен права изменить его. То есть, если ты гражданин Российской Федерации, у тебя есть конституционное право изменить свое гражданство, то есть перестать быть гражданином,
у тебя есть конституционное право выйти из гражданства Российской Федерации. Но процесс выхода из гражданства Российской Федерации настолько затруднен и затянут по времени, что этим процессом пользуются единицы. Вот. От российского гражданства практически невозможно. Очень сложно отказаться, если нужно. Статья 7. Российская Федерация – социальное государство, политика которого направлена на создание условий, обеспечивающих достойную жизнь и свободное развитие человека. Можно только посмеяться по поводу всего этого. В Российской Федерации охраняется труд и здоровье людей, устанавливается гарантийный минимальный размер оплаты труда, обеспечивается государственная поддержка семьи, материнства, отцовства и детства инвалидов, пожилых граждан, развивается система социальных служб, устанавливаются государственные пенсии, пособия и иные гарантии социальной защиты. Слезы. Вы сами прекрасно знаете, что это все слезы. Невозможно при тех уровнях поддержки, которые есть сейчас, говорить о том, что обеспечивается достойная жизнь и развитие человека. Статья 8. Российской Федерации гарантируется единство экономического пространства, свободное перемещение товаров, услуг, финансовых средств, поддержка конкуренции, свобода экономической деятельности. Уже не так. Уже вводятся ограничения на перемещение товаров, если они нужны. Плюс каждый регион старается лоббировать своих производителей. Скорее, это уже не так. В Российской Федерации признаются и защищаются равным образом частные, государственные, муниципальные и иные формы собственности. Тут просто, я не знаю, орать ором по поводу защиты форм собственности. Каждый день мы читаем о том, что отобрали акции, передали туда, заблокировали то. Я более чем уверен, никакой частной собственности в Российской Федерации нет. При желании, когда у органов власти возникает такое желание, собственность могут отобрать у любого. Спросите владельцев аэропорта Домодедово, спросите владельцев Макфы, Кубань-Вино. До этого был случай с Башнефтью, и до этого, и даже какой-то там Климовский патронный завод. Случаев, когда собственность под каким-то благовидным типа юридическим предлогом отбирали, полно. И они все больше и больше будут продолжаться. Если у вас пока не отобрали собственность, значит она пока кому-то не интересна. Но отберут и найдут 101 способ, как это сделать без проблем. Вспомните одну семью известного журналиста из Санкт-Петербурга, из Ленинграда, которую признали экстремистским сообществом, семью, и у них отобрали на этом основании собственность. Что проще? Любую семью в России можно признать экстремистским сообществом и отобрать всю собственность. Уже отработанная тема. Статья 9. Земля и другие природные ресурсы используются, охраняются в Российской Федерации как основа жизни и деятельности народов, проживающих на соответственной территории. Ложь. Горячий ключ. 25 год. Сельхозземля, за которую бьется губернатор Краснодарского края, говоря, что это высшая ценность нашего Кубанского края, земли сельхозназначения. Вот эти участки сельхозземли годами заливаются фекалиями, делает это водоканал горячего ключа, принадлежащий администрации, то есть орган местного самоуправления.
и никому нет дела. Земля не рекультивируется, разливы фекалий повторяются, статья Конституции не исполняется. Прокуратура не видит в этом проблемы. Земля и другие природные ресурсы могут находиться в частной, государственной, муниципальной и иных формах собственности. Ну, про собственность мы уже говорили. Да, кстати говоря, формам собственности. Теперь же вы помните, если вы не обрабатываете свою землю в соответствии с назначением, то она у вас перестанет быть в собственности. Что произошло? Много ходов очка. Земли сельхозназначения переводились в назначение ИЖС, на них строились дома, поселки. Потом запустили программу по изменению целевого назначения земель. Земли перестали быть ИЖС, но вам сказали, вы не переживайте, вы можете жить на них. В горячем ключе земли поменяли назначение с ИЖС на деловое назначение, то есть перестали быть жилыми. А сейчас принят закон о том, что не пользуйтесь по назначению, отбираем. То есть жил-то жил вдоль улицы Ленина в горячем ключе. И тут твой дом оказался не на ИЖС земле, а на земле для гостиницы, ну, условно. Ты думал, ну ладно, что мне? Ну, гостиница. В 25-м году к тебе приходят и говорят, а вот же у тебя нет гостиницы, а тут с семьей живешь. Надо что-то с этим делать. Наверное, у тебя право собственности пропадет. Вот давай мы у тебя выкупим это за полкопейки. А если ты захочешь сделать свой частный дом гостиницей, например, или бизнес-центром, то что? У тебя будут другие тарифы на электричество, на воду, другие нормы и правила все-таки для бизнес-зданий, бизнес-центров или для гостиниц применяются, чем для ИЖС, правда ведь? Хотя бы тарифы на вывоз мусора. Ну, коммуналка другая. То же самое по поводу людей, которые построились на земле сельхозназначения, когда они были ИЖС, а теперь им скажут, на вашем месте, на месте вашего дома должен быть что? Подсолнечник, а его нет. К вопросу о защите частной собственности. Статья 10. Государственная власть в Российской Федерации осуществляется на основе разделения на законодательную, исполнительную, судебную. Органы законодательной, исполнительной, судебной власти самостоятельны. Ну, про самостоятельность этих властей мы можем только мечтать. Никакой самостоятельности, конечно, нет. Судебная власть полностью, по факту, подчинена исполнительной. А законодательная, ну, почти полностью. На самом деле это все один такой мощный кулак. Нету, да, помните, сказано было, парламент не место для дискуссий. Нету никаких особых дискуссий, что надо, то и принимается. А суды у нас подмахивают то, что говорят им. Статья 11. Государственную власть в Российской Федерации осуществляет президент Российской Федерации, Федеральное собрание, Совет Федерации, Государственная Дума, правительство Российской Федерации, суды Российской Федерации. Это государственная власть. Государственную власть в субъектах Российской Федерации осуществляют образованные ими органы государственной власти. Разграничение предметов ведения и полномочий между органами государственной власти Российской Федерации и органами государственной власти субъектов Российской Федерации осуществляется настоящей Конституцией, федеральными и иными договорами, разграничение предметов ведения и полномочий. Нужны ли комментарии? Статья 12. Ну, к вопросу о Раисе, да? Статья 12.
В Российской Федерации признается и гарантируется местное самоуправление. Я уже начинаю дико смеяться. Местное самоуправление в пределах своих полномочий самостоятельно. Органы местного самоуправления не входят в систему органов государственной власти. Вот эта статья 12 Конституции до 2018 года была любимой отмазкой всяких краевых чиновников, когда ты жаловался им на бездействие местных властей. Что бы ты ни писал, они пишут тебе в ответ: а мы ни при чем. Мэрия не входит в государственную власть. Они сами по себе. Тогда один вопрос: а почему я не могу пойти проголосовать за мэра Горячего Ключа напрямую? Почему какой-то дядька, губернатор Краснодарского края, по какой-то непонятной причине предлагает своего кандидата в качестве главы органа местного самоуправления? То есть, это все равно, что, я не знаю, председатель Государственной Думы предложил бы назначить судью в Горячем Ключе. То есть одна ветвь власти вмешивается в деятельность другой ветви власти. Почему губернатор предлагает какого-то своего человека в качестве кандидата? Зачем? Ты не имеешь никакого управления, никакого отношения к органу местного самоуправления. Занимайся управлением краем. А здесь мы на месте, граждане, собрались, выбрали своего кандидата, сами за него проголосовали. Не надо нам каких-то кандидатур подсовывать. Де-факто органы местного самоуправления потеряли свою самостоятельность, а этот пункт используется, чтобы просто послать заявителя куда подальше. Мэр Горячего Ключа Белопольский неоднократно говорил, что у него есть один начальник. Это губернатор Краснодарского края, который, собственно, его и предложил. Если бы мэра выбирали жители напрямую, таких бы разговоров не было бы в принципе. Какая-никакая, но конкуренция была бы. Статья 13. В Российской Федерации признается идеологическое многообразие. Да. Очень да. Вот прям 3 раза да. Какая у нас там идеология признается еще допустимая? Что бы ты ни сказал против официальной доктрины, можно сразу статью получить. Второй пункт статьи 13. Никакая идеология не может устанавливаться в качестве государственной или обязательной. Прямое противоречие действительности. Есть идеология о том, что СВО — это специальная военная операция, которая направлена против всего того, о чем говорят пропагандисты, и попробуй высказаться против. Сразу тебе статья. И она действительно, эта идеология является обязательной. В Российской Федерации признаются политическое многообразие и многопартийность. Расскажите об этом тем партиям, которых не зарегистрировали в последние годы. По поводу политического многообразия и многопартийности. Формально в России несколько партий, но мы все знаем, что они управляются из одного места, из администрации президента. Общественные объединения равны перед законом. Ага, да, прям все взяли и стали равны. Запрещается создавание и деятельность общественных объединений, цели или действия которых направлены на насильственное изменение основ конституционного строя и нарушение целостности Российской Федерации, подрыв безопасности государства, создание вооруженных формирований, разжигание социальной, расовой, национальной и религиозной розни. Мы все помним про ЧВК «Вагнер», которая и называется, наверное, потому что никакой коннотации к
Рихарду Вагнеру и национал-социализму не имеет. Ну, случайно так совпало, да? Разжигание, создание вооруженных формирований запрещается, да? Ну, давайте посмотрим на ЧВК Редут, на ЧВК Ветераны России, на ЧВК Конвой, на ЧВК Вагнер, на ЧВК там еще, их можно перечислять. И вот они как бы запрещаются, ну их как бы полно. По поводу разжигания социальной, расовой, национальной и прочей розни, ну, насколько я понимаю, этим занимаются все, кому не лень, кто имеет иммунитет от преследований. Прежде всего пропагандисты. Кто забыл, в 2008 году были гонения на грузин. Потом, ну, постоянно, конечно, есть бытовой антисемитизм. И с началом событий 2014 года как бы братский народ декларируемо, украинский, все, он уже и не братский, он уже ужасный. Эта статья, статья 13 Конституции в полном виде, она просто не действует. Ни один из ее пунктов, по моему мнению. Статья 14. Российская Федерация – светское государство. Никакая религия не может устанавливаться в качестве государственной или обязательной. Противоречие в каждом пункте, в каждом слове. Если православная церковь не государственная религия, почему православные праздники являются государственными днями отдыха, государственными праздниками? Почему не празднуется как государственный выходной праздник Ханука, еврейский Новый год, условно так назову? Почему не празднуется буддийский Новый год, например? Ураза Байрам. Ну, то есть как минимум 4 государственно признанных религии. Христианство, ислам, иудаизм и буддизм. Логично, чтобы все праздники были, основные праздники этих религий были государственными праздниками, чтобы религиозные люди могли в этот день на законных основаниях отдохнуть, оправить свои обряды в соответствии со своими верованиями. А тут получается почему-то акцент именно на православии. А есть же еще католики, почему их 24-25 декабря не является государственным праздником, выходным? Непонятно. Так что на самом деле, во-первых, никакого равенства нет. Во-вторых, светское государство, кажется, что христианство стало сейчас намного больше. Люди в России стали более православными. А как же не люби? Религиозные объединения отделены от государства и равны перед законом. Да. Вот, кажется, есть такая конфессия свидетели Иеговы. Вот они могут очень хорошо рассказать о том, как они отделены от государства и равны перед законом. Есть еще летающий макаронный монстр, тоже абсолютно равен с РПЦ. Можете сами продолжить. Люди в это верят, это религиозное объединение, но их признают экстремистами. Да, сейчас они еще там с сатанизмом в России бороться будут. Замечу, что
Библия признает сатану. Сатаны нет без Бога. Борясь с сатанизмом, вы боретесь с Богом. Нет. Статья 15. Конституция Российской Федерации имеет высшую юридическую силу. Вот это очень важно. Прямое действие применяется на всей территории Российской Федерации. Законы или иные правовые акты, принимаемые в Российской Федерации, не должны противоречить Конституции Российской Федерации. То есть, если вы получаете требование, которое противоречит Конституции, это требование незаконно. Разве это положение действует? Любой сотрудник полиции упрется рогом в свой какой-нибудь ведомственный приказ или регламент и будет вам доказывать, что его внутренний ведомственный документ важнее Конституции. И вы ему хрен что докажете. Органы государственной власти, органы местного самоуправления, должностные лица, граждане и их объединения обязаны соблюдать Конституцию Российской Федерации и законы. Ну и мы видим, как они, все вот эти перечисленные особенности, органы государственной власти, самоуправления, должностные лица, объединения не соблюдают Конституцию и законы. Законы подлежат официальному опубликованию. Пункт 3 статьи 15. Неопубликованные законы не применяются. Любые нормативные правовые акты, затрагивающие права, свободы и обязанности человека и гражданина, не могут применяться, если они не опубликованы официально для всеобщего сведения. Иными словами, если применяется какая-то норма, принимается какая-то норма, и вы не имели возможности с ней ознакомиться, ну, например, она для служебного пользования, то есть она внутриведомственная, а вы не сотрудник полиции или Росгвардии, или, допустим, меняется какая-то там, допустим, ну, условной строительной нормы правила поменялись, или правила землепользования и застройки поменялись, но они не были опубликованы, то есть вы не можете свободно найти этот документ и ознакомиться с ним, этот документ для вас не обязательный. И иные подходы могут быть. Если вам говорят, что вы должны следовать какому-то документу, вы должны иметь возможность прочитать этот документ. Если вам говорят, что вы должны, допустим, подчиняться условно приказу МВД номер такой-то, но вы его не можете найти в свободном доступе и прочитать, значит, вы этому документу не обязаны подчиняться. Все, что недоступно для вас, как для гражданина, не должностного лица, именно как для гражданина, как для физического лица, с чем вы не можете ознакомиться свободно, не имеет к вам никакого отношения. Внутри какого-то ведомства, внутри какой-то организации можете принимать себе 100-500 законов. Если они не свободно доступны, если они противоречат Конституции, эти законы незаконны, и нормы и правила. Общепризнанные принципы и нормы международного права и международные договоры Российской Федерации являются составной частью ее правовой системы. Если международными договорами Российской Федерации установлены иные правила, чем предусмотрены законом, то применяются правила международного договора. То есть, если где-то Российская Федерация согласилась на международном уровне с чем-то, что противоречит внутреннему российскому закону, то вот этот международный закон, условно его так назовем, исполняется, а российский закон не исполняется. То есть международный договор важнее, чем внутрироссийский закон. Понятно? Надеюсь, понятно. Статья 16 Конституции. Положение настоящей главы Конституции
составляют основы конституционного строя Российской Федерации и не могут быть изменены иначе, как в порядке, установленном настоящей Конституцией. Никакие другие положения настоящей Конституции не могут противоречить основам конституционного строя Российской Федерации. Иными словами, если положение главы 2, главы 3 и так далее Конституции противоречит положениям первой главы, то те последующие положения не применяются. Применяется положение главы 1. Но общий вывод вы сами уже поняли. В практической жизни, несмотря на то, что в этой первой главе вроде как написаны очень прочеловеческие, програжданские положения, которые защищают действительно хорошую жизнь граждан, явочным порядком фактически в жизни граждан России большинство пунктов, по моему мнению, большинство статей из этой первой главы Конституции Российской Федерации не исполняются или исполняются не полностью. Увы, вывод такой. Конституция Российской Федерации прекращает свое действие. Еще не полностью прекратила, но прекращает свое действие. Поэтому я последние годы пишу о том, что Россия — это страна беззакония, потому что, имея такую хорошую конституцию, фактически граждане, должностные лица, которые тоже граждане, не исполняют эту конституцию. Если вы со мной не согласны, напишите мне это в комментариях, поставьте мне лайк, подпишитесь, прокомментируйте то, что я прокомментировал. Возможно, вам есть что-то добавить. Мне очень жаль, что хорошая конституция, которая дает действительно большие свободы и права гражданам, с момента ее принятия выхолачивается и превращается в некую бумажку, которая не стоит даже ее печати. Увы. Ну вот, продолжим дальше читать второй раздел, там еще интереснее. Всем пока, спасибо, что вы слушали.